Як давно ви займаєтеся в Олесі Марчук? Ну, ми також у нас перше заняття. У нас перше заняття А до цього яким чином ви а працювали з дітьми? Самі займалися твіт да? а в масажі вашість нам допомагали. А як ви дізналися про Олесю Марчук? А ми узнали, у нас теж є дівчина, теж так само такий самий діагноз, як і у нас. І, Мы с Бердичева сами. Мы сами с Бердичева приезжаем. И она нам сказала, говорит, что есть тут э, ипотерапевт хороший. и по терапевту хороший. Мы сюда приехали. Записались, и мы приехали. Угу. Вы планируете и в, в подальшем? Да, меня? Да, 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 да. Нам очень помогает, знаете. очень хорошо. Как бы и ребенок стал более активен. Потом он у нас замкнутый был. У нас э, мышечная масса ослаблена. И говорит, мы были чуть-чуть вообще это очень сильно нам помогает, правда? Правда, Игорюшка? И ребенок стал более активен и более, ну, ну, активен, как бы так сказать, он интереснее, интереснее, ему стало. Он начал, как бы здесь что, не только вот, как бы говорят, что покататься на конячках. Нет, здесь идет полностью реабилитация. Они девочки обучают и где глазки, где ушки, где ножка, как двигаться, как под... на, дай. Как бы даже вот мы не говорили опа, мы сели на конячку, начали даже опа, опа прыгать, подпрыгивать. Вы чули про идею створения центра ипотерапии на Житомирщине? Нет. Олеся Марчук хоче створити центр іпотерапії. Так это ну, мені говорила она, да. Як ви як ви вважаєте, потрібен такий центр? Звісно, нужен. Дуже даже нужен. У нас даже сейчас на Україні как бы... если сталкиваешься с такой проблемой, как вот у нас сталкиваешься, очень мало таких центров. Вот они открывают центры реабилитации, что в том центре входит? Только один массаж. Толку там, ну, как бы, для наших деток там, ну, мало. Ну, как бы, вы там пишите, но ну, я вам говорю так, как оно есть, там мало толку. И приходишь, 10 минут с тобой позанимались, и иди, ну, там, ищи себе, что хочешь, сама делать. А вот здесь приезжаешь, как бы, ну, во-первых, с ним занимаются, а плюс, что он катается, поддерживает сам себя, ну вот, э, стойку держит хорошо ребенок. И плюс его обучение идет. Здесь все как бы три в одном, что девочки с ним так занимаются. А в центре реабилитации там вообще ничего нет. Для деток вообще очень мало Привели, на тебя посмотрели, еще мало, мало кто говорит, что есть эти центры реабилитации. Угу. Ну это мое мнение, ну. Поэтому это очень хорошо, и по очень хорошо помогает нашим деткам.